осень, оставляя желтые следы листьев, кутаясь в туманы, торопливо покидала чертоги наступающей зимы. Позабытые листья на березках напоминали конфетти, застрявшие в их кудрях. Ветви ивы, напитавшиеся туманом, повисли мокрыми, неухоженными прядями. Рябины хоть и хорохорились, но их яркие грозди выглядели одиноко на голых ветках. На оставшихся местами островках зеленой травы виднелись остатки пожухлых астр. Их вид лишь подчеркивал убогость момента, когда яркость осенних красок уже утрачена, а зимние еще не нанесены. Некое такое безвременье, что ли. Зима пришла вовремя, но, как всегда, застала осень врасплох. И теперь ей придется доделывать то, что та не успела. Сначала зима прикрыла белым пушистым ковром нагло зеленеющую траву, а вместе с ней и запоздалые цветы, отправив их в страну снов. Потом, вдохнув на деревья, заморозила березовые листья, превратив их в маниста из медных денежек. Рубиновые бусы оправила в серебро инея, сразу сделав рябины богачками. Снегири же, не понимая ничего в ценных камнях, будут склевывать ягоды, небрежно роняя их в снег. Ветви же ив рукодельница зима заплела в косы и крепко-накрепко скрепила ледяными заколками. Вот теперь порядок. Невольно подумалось, что вот так и к людям приходит неожиданно их зима. И ты вдруг понимаешь, сколько еще не успел сделать. Кого-то простить, кого-то обнять, сказать нужные слова, у кого-то попросить прощения. Только вот зима здесь вряд ли что-то исправит. Поэтому прошу, не спеши, зима.